Слушай, господин, значит, прошли мы град свет. Угу. Только одно есть суттевое зауважение. Там одна тура пришла, это архитектор района в конце, забила вот. И надо будет решить с хлопцами вопрос, чтобы это не попало в протокол, потому что она потребовала, чтобы изменить функциональное, да, функциональное назначение первых этажей. То есть сразу, чтобы там, у нас же там получается сгибно решение, кем э, этих э, нежитловых. И мы на первого этажа погнали жилье. Mm -hmm. Делали там двойное электричество на первом этаже, как изоляцию и как э, нагрузку. И по проекту все правильно. А э, она сказала, поменяйте функциональное назначение в кмд это вопрос неподъемный. Надо будет тогда переговорить с Мохиным, чтобы они этого протокол не включали, да и все. Mm. А, а это кто это? Архитектора района было? Района Святошинского. Они, она, она, она сидит тут, у них. также же там какие в Киевземе. Землеупорядники, архитекторы районов сидят в главке в архитектуре и в Киевземе. Понятие назначения. Функциональное назначение примещен первого поверху. А мы житловое, а у нас призначение земли житловое, да? Житловое. Да, да, да. у нас у нас по целевому. А Як там поселевом? у нас нет целевому офисного офиса житлового. Нету. Будивництва житлового будинку с паркингом. Все. Ну, это, будет, это, на это надо будет переделывать проект, а он уже на экспертизе. Нет, нет. Только, тут только лишь не записать, не внести запись и все. Uh -huh. Протокол. Оно, ну, это, это нигде не, не регламентировано ничем, тем более на периферии опускается. Это же не, не, фасад, не центральный район, а тут спальный район. Uh -huh. Uh -huh. А она его зажгла, себе, вот, протокол, или вы не знаете? Я не знаю. Подписывает вот протокол были. Юра, по-моему, и Самохи. Ага. А закончилась уже у меня? Не, наша закончилась, а там то продолжается дальше. Хорошо. Мы были четверки. Ну, дай бог, буду разговаривать. Ну, ну там были сильные сутевища мы там отступили от красных линий на 3 метра, кто-то предложил на 6, но это такая хуйня, что мы имели право и на самой красной линии посадить, это тоже... Mm -hmm. ну, рецензент... я смотрю, конкретно. А? Я говорю, слушали конкретно. Да, нет, не, ну рецензент на нашей стране был, сказал, что очень хорошая работа, объемная, все в порядке, рецензент этот наш Лишанский, ему надо штуку давать, я Татьяна Ивановна сказала, ищите. Ну да. Ну, она бы найдет. Да? Пусть, пусть у вас все хочет. Да, ну, самое главное, что мы будем в протоколе собирать уже этих глядких бумажек еще раз. Ну да. Я понял, ну, уже хорошо. Добро, добро. Так. Ладно, что еще? Что еще? на месте или где, чтобы заехать в офис взять письма эти все? Не, я не на месте, я их взял с собой, забрал, а в офисе нет. После, ну, пересечемся, я, может быть, там что-то я попросил подъехать. Не знаю, по какому вопросу, на по телефону. Ага. Вот, я после обеда встречусь и подъеду, и тогда... он, по-моему, вот. по в отпуск собирает. Ой, важно. Я тогда буду после обеда, хорошо? bro did dong kas embal lulong